Подписывайтесь на мой телеграм. И всем привет, друзья, с вами я Тогивет, и сегодня у нас прохождение игры Метель. И сегодня мы проходим главу Алан. Немного затянулась. Так, берем отмычку и открываем клетку. Нужно выбираться отсюда. Так, вот часть кирки. А вот молоток. Идем разбивать стекло. Черт. Кто это там шумит? Открываем ящик с инструментами. Заклеиваем провод. И заходим в клетку. Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Запоминайте код, это север, запад, восток, юг. Так, 0. 6. 2, 9 и Вадим, это в панель. Проверяем шкафчики. Скоро будет видео, где я получаю эту маску. Открываем этот люк. Нет, нет. Что это за шум? Идем быстрее закрывать дверь. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Открываем краник. Делаем кирку. Откручиваем раковину. И ломаем стену. Забираем доску и бежим закрывать дверь. Вот и ящик с рычагом. А? Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Забираем рычаг, открываем ток и ставим доску в дверь и включаем лифт. Нет, нет. Какого черта? И ждем лифт. Давай, давай, быстрее. Ну, живо!
Едем вниз. Ага! Где ты, черт возьми? Будь ты проклят! Сам будь. Ее мы спасем в другом видео. Вот и конец видео, прошли мы эту главу за 6 минут, и всем удачи, всем пока. Повторяю, подпишитесь, пожалуйста, на мой телеграм-канал. Ссылка на мой Twitch и Telegram будет в описании под роликом.